Всех приветствую, дорогие друзья! С вами снова Ирина, и в этом видео я хочу поделиться с вами помощниками вот такими от компании Ботель. Это универсальный бальзам для тела с широким спектром действия. И доктор Лис. Этот идет с 2 лет, а универсальный его нельзя применять до 3 лет. Вот такие отличные средства. Мы вот сейчас с семьей немного приболели, у меня 4 деток. Вот, получается, 2 уже болеют. Я тоже немного начала, как бы горло у меня начало тоже болеть. И начала втирать вот этот бальзам. Не так давно у меня заказывали вот такой вот бальзамчик. Так что, девчонки, кто уже применял, пожалуйста, пользуйтесь своими отзывами, делитесь, как он вам понравился или нет. Составы абсолютно натуральные. Доктор Лис идет от 2 с плюсом. Как я уже сказала, крем-бальзам детский, массажный, с барсучим жиром. Даже с детства помню, что раньше барсучий жир нам, вот когда болеешь, родители даже добавляли в молоко, чтобы простуда быстрее прошла. Вот. Что хочется сказать вот об этом бальзаме. Смотрите, какой интересный цвет. Даже вот сейчас при простуде хочется прям вдыхать вот эти ароматы трав. Здесь, по-моему, масло гвоздики, ментол, пчелиный воск, если я не ошибаюсь. В общем, подробнее о составах, кому интересно, вы пишите. Можете ВКонтакте под видео посмотреть более подробную информацию. Я сделаю скриншоты, и вы можете почитать. Либо могу скинуть ссылочку вам в личку, чтобы вы подробненько прочитали отзывы, применение. Также у нас на каждый продукт есть сертификаты. Все это вы можете посмотреть на эту продукцию. Здесь у нас идет 25 грамм. Вот он идет у нас в каталоге на странице 22. Цена по каталогу 447 рублей. Артикул 653,26. И на доктор Лис цена, вернее, страничка 83 в каталоге. Артикул 71, 106. Цена его 379 рублей. Облегчает дыхание и кашель, снимает ломоту в суставах, насморк, боли и отечность. Что же еще хочется сказать? Вот, допустим, об этом препарате. Как тут заявлено, он широкого спектра действия. Облегчает он также дискомфорт в спине, в мышцах, суставах, ускоряет восстановительные процессы в тканях, укрепляет стенки сосудов, стимулирует рассасывание синяков и гематом, снимает зуд при укусах насекомых, уменьшает заложенность носа, облегчает кашель, способствует избавлению от напряжения, головной боли. Наносится он можно шпателем для удобства на проблемную область, втирать массажными движениями. Что еще хочется сказать? Масса тут достаточно густая, что там, хватит надолго. То есть он еще очень экономный, получается, купите, да, и вам надолго хватит. И вот эта вот масса экстрактов растений, она, вот этих масел натуральных, она направлена на быстрое устранение недомогания. Бальзам приятно охлаждает, место воспаления мгновенно улучшает самочувствие. В общем, здоровье сразу как бы улучшается. Так что, друзья, смотрите более подробно, кому интересно, все вам скину. Либо в продуктовый чат. В общем, как вам удобнее, да? Можете просто написать мне все данные на мои соцсети, там на WhatsApp будут под этим видео. Вот. Вот такая отличная продукция. Мне очень нравится. Алтайская. Поэтому я сама пользуюсь. А кому, если интересно, то вы пишите.
я все подробнее вам расскажу. Желаю вам и вашим семьям, деткам не болеть. Пусть эта осень будет замечательной. Пейте витаминки и будьте здоровы. По возможности, чтобы пользоваться только натуральными средствами. Вот. Пить витаминные чаи, чтобы все у вас было хорошо. Если вам понравилось мое видео, поставьте, пожалуйста, лайк. А также пишите комментарии, кто пользовался этой продукцией, либо именно этими бальзамчиками. Будет очень интересно всем узнать. Пишите комментарии, они очень тоже будут полезны хоть для кого. Всех вам благ, друзья, и до новых встреч в следующем видео. Пока-пока.